Сергей Есенин. Мало кто не знает этого великого поэта, который прославил себя в веках своими стихами. У него есть несколько автобиографий, и вот из одной из них я зачитаю. В семье у нас был припадочный дядя, кроме бабки, деда и моей няньки. Он меня очень любил, и мы часто ездили с ним на Аку поить лошадей. Ночью луна при тихой погоде стоит стаймя в воде. Когда лошади пили, мне казалось, что они вот-вот выпьют луну, и радовался, когда она вместе с кругами отплывала от их ртов. Когда мне сравнялось 12 лет, меня отдали учиться из сельской земской школы в учительскую школу. Родные хотели, чтобы из меня вышел сельский учитель. Надежды их простирались до института, к счастью моему, в который я не попал. Стихи писать начал лет с 9, читать выучили в 5. Вот здесь как он учился, этапы жизни. И в конце. Вот и все то, короткое, схематичное, что касается моей биографии. Здесь не все сказано, но я думаю, мне пока еще рано подводить какие-либо итоги себе. Жизнь моя и мое творчество еще впереди. Это было написано 24 июня 1924 года. 20 июня 1924 года. То есть ему оставалось немногим больше года. Вот этот двухтомник Есенина я помню с детства. И когда я научился играть на гитаре, я иногда открывал его стихи и пытался сделать какую-то музыку на них. Я зажег свой костер, пламя вспыхнуло вдруг, и дрожащей волной разлилось вокруг, и рассыпалась мгла в беспредельную даль. С отягченной груди отгоняя печаль, безнадежная грусть в тихом треске углей. У костра моего стала песней моей, и я весело так на костер свой смотрел, вспоминаючи грусть, тихо песню запел. Я опять под мглой, мой костер догорел, в нем лишь пепел золой от углей уцелел. Снова грусть и тоска мою грудь облегли, и печалью слегка веет вновь издали. Безнадежная грусть в тихом треске углей,
костра моего стала песней моей. Чую, будет гроза, грудь заныла сильней, и скатилась слеза на остаток углей. Я зажег свой костер, я зажег свой костер. Всего вам хорошего. Читайте правильные стихи. До встречи!